Всем привет! Мы с Алисой уже на прогулке. Малыш спит. А я уже сегодня с утра съездила на тренировку, но я проспала. Вот. Поэтому даже там ничего как бы и не снимала. Нацепила на себя просто первые попавшиеся какие-то треники. Ну, в общем-то, в них и поехала. Вчера вечер, почти часов, наверное, до 12 мы с девочкой пытались ловить кошку. Она уже к нам подошла, мы ее прям даже, она там вокруг меня ходила, терлась. И, в общем, даже я ее успела к земле прижать, девочка взяла ее перчатками, но она выскользнула. Вот, но оставили ловушку, такие есть кошачьи ловушки. Прям поставили под окном, туда рыбу положили. Ну, я пошла домой, думаю, пускай полчаса постоит, может быть, Лиса словится на нее. Ну, короче говоря, слышу я такой грохот. Оказалось, что словился, но кот, не Лиса, а кот такой самый жесткий, он кошку нашу гоняет. Это вообще, это не кот, это какой-то питбуль. Я не могла подойти к этой клетке. Он рычал, там шипел, когти лапы выпускал через эти отверстия, через решетку. Я какую-то палку нашла, палкой пыталась подцепить, хотя бы оттащить клетку от окон, потому что Алиса уже в это время спала. Ну, короче, это было ужасно. Вот. Ну, я не знаю, я вообще мне было страшно его даже с этой клетки достать, как-то открыть, потому что я не знаю, что бы он со мной сделал, а он такой мощный, что он вырвался, он даже, наверное, немножко погнул эту клетку. Я не знаю, надо будет сегодня, чтобы муж посмотрел, все ли там нормально с этой клеткой, потому что, короче, она чужая, я взяла ее, получается, в приюте, как приют, они помогают животным. В общем, они мне ее дали. Попробуем сегодня опять ловить. Еще у нас тут такая есть женщина, она смотрит за кошками, их подкармливает. И она сегодня к нам пришла под окна и сказала, что нашу Лису хотят убить. Ну, в общем, такая информация. Именно Лису всех котов хотят убить. Ну, ладно. Сегодня попытаемся ее все-таки вернуть домой. У нас сегодня дождь идет. Ну, я уже не могла сидеть дома. Ну, и Алиса лучше спит на улице. Вот, поэтому мы вышли. Даже возле подъезда немножко подождали, пока закончится дождь. Блин, я в такую горку иду и снимаю. Ладно. В общем, ждали, пока закончится дождь. Сейчас он как-то моросит, более-менее нормально. Я люблю гулять, поэтому, наверное, сейчас самая лучшая возможность, потому что еще вечером обещают тоже дождь, так что хотя бы немножко сейчас прогуляться. Планы на неделю, неделя уже у нас подходит к концу. Не знаю. Пока планов особо никаких нет. Будем смотреть, что-нибудь интересное буду делать. Так, ну что, в общем, ездила делать перманент. Вот он у меня на губах. Кстати, немножко есть отек, как будто бы увеличила губы, но не увеличивала. Вообще, на самом деле, планирую. Так вот это выглядит. Конечно, очень яркий оттенок. Где-то процентов на 40 он сойдет, но хотя бы появилась верхняя губа, что тоже неплохо. В общем, ладно, мы сейчас собираемся. У нас очень сегодня жарко. Обещают до 31. Сейчас где-то уже, наверное, 29. Мы хотим поехать на речку с мужем, с ребенком. Еще я, кстати, продала кокон. Ну, как продала? Типа, я буду его отправлять сейчас почтой. Кокон Алисин. Он уже ей не подходит, он ей маленький. Вот. И, продала, считай, там за половину стоимости того, что покупала. Может, там на рублей 5 больше. В общем, ладно, увидимся. Короче, план такой. У меня 92-й, как я говорила, там какой-то 72-й только пошел. То есть 20 человек. Женщина сказала, что там полчаса, типа, эта очередь двигается. Я пойду на улице, постою
Если, ну, где-то через минут 15 я вернусь. Посмотрю, что там, короче, с очередью с этой. Если что, я просто в 9:30, ну, как бы поеду на тренировку, ждать не буду. Ну, может быть, в 9:40, посмотрим. Короче, решила я не ждать, я пошла в платную. И очень, кстати, правильно сделала. Очень дешево, 13 рублей. Потом мне еще пошли анализы. Ну, по моей карточке, которая с зала. У меня скидка 3% даже получилась. Мне дали такую штучку. Пюре. И еще капучинка с автомата. Так что 13 рублей стоили того. Так, ну что, иду заниматься, снимаю вот этот вот ужас. Ты во влоге будешь. Ну что, у нас такой получается какой-то полевой влог. Мой муж пытается развести костер для того, чтобы согреть воду для питания Алисы. Ну того. Ну ладно. Это видеоблог. Это видеоблог. Ладно. Не могу записывать, потому что... Это видеоблог. Если это... Внимание сейчас. Что мы делаем с этим костром? Огня нет, как вы наблюдаете. Данный процесс. Вообще никакого. Но мы ни в коем случае не можем проиграть. Поскольку если мы проиграем, его не будет. Но его и так нет. Мы всегда кажемся в выигрыше. Даже если попытаемся. Один раз хотя бы. Поэтому, что мы делаем? Мы берем туалетную бумагу, обязательно использованную. Там с другой Что ты стороны... говоришь, Юра? Мне канал закроют, мне там 9 подписчиков С вообще. другой стороны там есть пятна, но мы их не показываем. Это 18 лет. Ну серьезно, закрыть мой канал, блин. Ну, как бы люди ходят в туалет всегда. С Ну, рождения. Юра, ну прекрати. Хорошо, ладно. Прекращаем эту вакханалию. Беремся серьезно. Серьезно за процесс. Мы берем, так сказать, это дело в свои руки. Бери, бери. Бара-бара-бара. Бери-бери-бери. Я ж тебя выложу. Поджигаем. Не поджигается. Тогда нужно попросить прочитать «Отче наш» 4 раза. Раз, два, три, 4. Все, прочитали. И зажигаем. Час, когда зажигаются свечи в каждом доме и в каждом окне. Это пришел Я ж тебя выложу. праздничный Прикинь, если с вечер. моим видео появится мне 10 подписчиков. Так, стоять. Надо немножечко использовать камеру, как вот заслон от ветра. Используем живот, раз он такой большой, зря я его так, блядь, растил. Волосы тоже могут подыграть немножко в этот момент. Используйте как фитилек. Опа, пошла вода. Жара вода пошла. Все, подкладываем туда дровишки. Немножечко. Подкладываем. Все. Огонь пошел. Все. Куда, блядь? Не ругайся, Это рано. канал без 18 плюс, ограничений. я понял. 18 минус. Впечатлительным просьба не смотреть. Тут можно впечатлиться и зажечь свой дом. От своей несчастной жизни, блядь. Подкладываем дровишки туда. Немножко. Можно Юра, пописать, ты можно моя- покакать. Ну что ты Ну, говоришь? пока горит костер, чтобы не терять времени. Правильно же? Ну, Можно надо это всё сделать. подкладывать. Подкладываем. Смотрите, какая красота. 3 муравья зажарили, ну, уже в суп подали. Сегодня работает. Сегодня без интервью. Ну, работает там чуть дальше. Мы идем в кафе. Отмечать Алисин 6 месяцев. Ну что, Ну, я взял сырный палец 6 литров за 6 месяцев. и шарил Все, возвращаемся домой. Такие звездочки красивые. Ну, да.
Так, я нашла наклейку. Она у меня лежала достаточно давно. Я помню, что хотела ее наклеить на ноутбук, который куплю. Но купила планшет, поэтому сюда наклею. Вот так-то у меня красивая, офигенная змейка. Класс. Так, ну телефон тоже дезинфицировали полностью. И вот такая вот штука у меня поп-сокет. Я ее сейчас сюда приклею. Очень удобная вещь. Это в ракушке. Мне сейчас ракушки очень нравятся. Вот. Так, сейчас у меня будет распаковочка. Она с Wildberries. Это фирма Маккей, наверное, называется. Цвет фуксия. Я очень ждала эту посылочку. Я уже, на самом деле, с ней даже ходила. С этой покупочкой сейчас я ее разверну, вам покажу. Ух ты. Ну, идет стандартно коробочка. И здесь, конечно же, сумочка. Так, эта сумочка в пакете идет. Идет такой с ней еще длинный ремешочек. И вот сама сумочка с львом. Ну, это же красота. Так. В общем, ну, здесь все стандартно. Что здесь идет? Чтобы держала форму какая-то бумага, пыльник. Еще. Ага. Еще вот такой вот брелочек какой-то идет с ключиком. Что это? Кожа. Пыльник. В общем-то, сама эта красотка. Внутри одно отделение. И здесь для карточек. Кстати, очень удобная сумочка. Я вообще полюбила вот так вот ходить. Короче, я такая довольная. Это я себе сделала подарок к дню рождения. У меня скоро день рождения. И, ну, на полгодика Алисы, считаем так.